Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала, с вами Женя, вы на канале «Счастье в нас самих», где вы можете найти ответы на вопросы, инструменты для улучшения всех сфер жизни, ну а также практики, настрои, ритуалы, медитации и саблиминалы, также и видео-медитации для исполнения любого вашего желания. Все в ваших руках, ведь только вы можете выбрать, что вам делать, как вам делать. И таким же образом вы выбираете то, что вы притягиваете, даже если иногда вам это не нравится. Ведь ваши мысли, эмоции и действия сегодня создают вашу жизнь завтра. Это именно вселенские законы. И если вы их соблюдаете осознанно, значит и осознанно идете по жизни. А многие бессознательно, и эти законы притягивают к вам то, что вы излучаете. Помните об этом. Сегодня, как и каждую неделю, прогноз на неделю, самое основное, на что обратить внимание. И сейчас стихия воздух, знаки зодиака, близнецы, весы и водолеи. Порывистые, более порывистые и взрывные бывают. Ну, так влияет на вас ваша стихия. Помните про акцендент. Акцендент влияет на то, что с вами происходит, потому что он влияет на ваше состояние. Планеты и Солнце и Луна влияют на нас. Это энергия, и эта энергия на нас всегда влияет. Поэтому я всегда говорю, смотрите свой знак зодиака и знак зодиака вашего акцендента для того, чтобы полная была картина, чтобы вы были осведомлены, а значит вооружены. Ну что, как всегда, сосредоточьтесь на себе любимых. Сделайте себе комплимент, похвалите себя, ну и, конечно, обязательно улыбнитесь. Помните, улыбка улучшает жизнь. Чем больше вы улыбаетесь, тем больше причин для улыбок дает вам ваша жизнь, Вселенная, высшие силы, Господь. Поэтому улыбайтесь, господа. Ну, а я выкладываю по одной карте на каждый знак зодиака и, соответственно, общий совет для стихии. И в конце видео, как всегда, три карты на исполнение желаний. Ну и начинаем с близнецов. На что обратить внимание близнецам в ближайшую неделю? Обратите внимание на возможности, которые откроются в ближайшую неделю. У вас будут ситуации, в которых вы увидите много и нового, и интересного для себя. Ну а также неделя хороша, если вы планировали что-то начать, начинайте. Еще эта карта говорит о том, что не относитесь очень серьезно ко всему, что происходит. Все-таки находите в любой ситуации, как ее сделать легче, гармоничнее и как же ее решить. Кстати, решения, которые будут приниматься вами в ближайшую неделю по поводу вопросов и ситуаций, интересующих вас, было бы здорово принимать не по накатанной схеме, а какие-то неординарные решения. И вам это придет в голову, и вы будете даже немножечко бороться сами с собой, как это так, ну, это же не то, что я думал или думала, но вот именно такие неординарные решения и принесут пользу вам. Поэтому выбор ваш, и, конечно же, легче относитесь к жизни. Легче. Не делайте из
любого вопроса, из любой задачи, знаете, вот не делайте из мухи слона. У вас будет такая тенденция в ближайшую неделю, особенно с вашими переменами, с вашим переменчивым настроением, это будет для вас актуально, чтобы легче относиться ко всему. Весы. Смотрим, на что обратить внимание в ближайшую неделю. Ну, тут я сразу могу сказать, обратите внимание на ваше окружение. И не так все плохо, как вы думали. Все намного лучше, особенно это касается отношений. Будут какие-то задачи, будут какие-то разговоры именно с вашими вторыми половинками, родными, близкими и друзьями. Я не вижу, что это касается работы. Ну и, конечно же, ваше открытое отношение к родным, близким и друзьям принесет вам то же самое. Не закрывайтесь от них. Если есть какие-то задачи, если есть какие-то вопросы, задавайте и действительно будьте открыты, будьте честны. Будьте честны прежде всего с собой, ну и, конечно, с людьми, с которыми у вас будут вот эти встречи и разговоры. В основном, я опять говорю, что я не вижу никаких перемен и чего-то нового в работе, карьере, бизнесе. В основном я вижу здесь упор на отношения. Опять же, это могут быть как отношения семья в широком смысле этого слова, ну а также другие отношения, это отношения в паре, отношения между партнерами, и я имею в виду это boyfriend, girlfriend. Если вы только познакомились с человеком, то могу вам сказать, относитесь к человеку открыто и прямо выражайте, что вы хотите. Соответственно, будет легче строить отношения. Вот тут очень важна ваша открытость в ближайшую неделю. И, конечно, водолеи, на что обратить внимание в ближайшую неделю. Ну, вам тут и внимание обращать не надо, вам как раз все Вселенная, высшие силы, ваш мир покажут. Улучшение отношений в разы. Опять же, ваш выбор. Ведь улучшение приходит только после ваших действий. И тут именно улучшение, связанное с тем, как вы подходили к решению задач в отношениях. Если говорить о семье в широком смысле этого слова, то или у вас, или у кого-то из вашей семьи идет какой-то большой успех в чем-то. Это уже как бы результат успеха, результат удачи, улучшение материального положения. Для вас это действительно может быть какая-то выплата, что вы наконец-то получите какую-то большую выплату, что-то будет выплачено вам большое. С чем это может быть связано? Это может быть связано с какой-то сделкой. Это может быть связано с тем, что у вас поменяется ваша должность на работе. Ну и, конечно, тут еще может быть подписание какого-то долгосрочного контракта в бизнесе, которое тут же принесет какой-то большой аванс. И, соответственно, я вижу улучшение здоровья и выздоровление. Принимайте и, конечно же, наслаждайтесь. Тут еще, мои дорогие водолеи, будьте открыты к переменам. Вам не очень легко, когда что-то менять. Вот близнецам легко, весам нет.
Весам не очень легко. Вам тяжелее всего принимать перемены. Вы любите определенный уклад, и шаг влево, шаг вправо для вас очень нелегок. Но тут именно от вашего принятия зависит и что же действительно произойдет. Ну что, общий совет для стихии воздух. И здесь я могу вам сказать, что будьте уверены, улучшения идут в вашу жизнь. Идет улучшение прежде всего материального благосостояния. Кстати, для близнецов ваши новые начинания при правильном подходе принесут свои дивиденды, принесут свои результаты. Ну а также, если говорить об отношениях, будьте уверены в своей семье, в своих партнерах, они вас не подведут. И, конечно же, еще могу сказать, что для некоторых из вас ближайшая неделя вы получите очень хорошие и приятные новости от своих детей. Как детей, которые живут с вами, так и от детей, которые уже в свободном плавании, и эти новости вас порадуют. Ну что, загадывайте желания. Желания должны быть сформулированы правильно. Формулировка очень важна, потому что получите то, что вы озвучите. Я знаю, что у некоторых говорят, вот вроде желание исполнилось, но вот как-то криво-косо. А некоторые говорят, вот исполнилось желание, но мне это уже не нужно. Тут это еще говорит о том, что, может быть, это и не ваше желание. Думайте об этом тоже. Ну что, смотрим, близнецы. Вас ждет процветание. Вперед и только вперед, ваше желание исполняется. И вот все начинания, на которые вы решитесь в ближайшую неделю, они действительно принесут вам процветание, кроме того, что желание исполнится. Весы. Вперед и только вперед. Действуйте. Не ставьте, знаете, как у вас есть такая тенденция, мои дорогие весы, вы всегда все очень долго взвешиваете, вы очень долго сомневаетесь, и иногда вы настолько устаете от этого, что вы бросаете ваше движение к цели. А тут карта говорит о том, что надо действовать. Действуйте, действуйте, еще раз действуйте, и ваше желание исполнится. Ну и водолеи. Знаете, на сегодняшний день, вот тут я точно могу сказать, что кто-то из вас загадал не свое желание, потому что из того, что я вижу, что да, будет происходить, только ваше непринятие, ваше неверие и то, что это не ваше желание, может принести неисполнение желания. А так, любые ваши желания, которые действительно ваши, которые правильно сформулированы и к которым вы идете, будут исполнены. Поэтому контролируйте, открывайтесь изобилию, открывайтесь удаче, открывайтесь успеху, любви, открывайтесь счастью. Да, иногда это означает, что вам надо будет изменить свое отношение к чему-то. Но иначе в вашу жизнь не войдет ничего. Ну и опять выбор, как всегда, ваш. Вот такая интересная неделя у стихии воздух. Ну а я желаю вам счастья по умолчанию. Эта фраза в себе имеет все. И любовь, и материальное благополучие, и удачу, и успех, и здоровье, и счастье. И все, что только человек может пожелать. Поэтому я вам желаю счастья по умолчанию. С вами была Женя. Увидимся очень скоро. Люблю вас. Пока.